помощи губернатора, просим помощи в виде для ремонта и постройки дом культуры на селе. Был у нас дворец прекрасный, но разрушили его. Власти наши не желают даже думать про него. Нет, молодежи наши развивать свои приказы. Досуг свой устроить сможем, организовали бы свой хор. Здесь у нас и пионеры, комсомольцы тоже есть. Сталым клубом, 6 скамеек, чтобы сесть. И кино бы посмотрели, заработали призов. Хотим мы быть не хуже всех ребят из города. Молодежь, учись, что же ты чего-то ждешь? Не умрет наше село, не перестанет на защиту молодежь. Петрович, помогите, чтоб нам было весело. Приглашаем вас на гости в наше славное село.